Вам когда-нибудь случалось уместить целый мир в короткий отрезок времени? Мир волшебный, непредсказуемый и суровый. Мир, отличный от нашего, отягощенного информационным полем и обществом. Мир тонкий, хрупкий, честный и искренний. Целый мир в короткий отрезок. Сейчас я думаю, с чего начать рассказ о том мире, о той жизни летом 23-го, в котором я прожил без малого месяц. 28 ярких, ни на что не похожих дней, доверху набитых людьми, событиями и эмоциями. С рекордов и достижений сезона с рассказов и откровений легенд альпинизма, с красот, уникальных кадров и ракурсов, которых никто еще не видел, с боли, с разочарований и потерь, которые неизбежны в этом мире. Нет. Пожалуй, с самого яркого, с нерва, с надрыва, со сверхнапряжения, с того, что станет музыкой и философией моих рассказов об этом мире. Музыкой и философией. Долго шли, злыми морозами все снесли, и остались вольными, жрали снег с кашею березовой, и росли вровень с колокольнями, если пир. Не жалели соли мы, если плач сахарного пряника звонари черными мозолями рвали нерв медного динамика, но с каждым днем времена меняются. Купола растеряли золото, звонари по миру слоняются, колокола сбитые, расколотые. Что ж теперь ходим круг да около на своем поле, как подпольщики. Если нам не отлили колокол, значит здесь время колокольчиков. С самого яркого. Они пришли пешком снизу со стороны поляны Сулоева. Туристы. Поход 6-й категории сложности. 37 дней, 184 километра, 10 перевалов, 2 семитысячника, 2 первопрохождения. Досмотрите до конца, мы потом их подробно расспросим, когда они сходят на гору. Я увидел их шатер на поляне, когда возвращался с пика Воробьева. Поздоровался, но познакомиться не решился. И вот теперь из базы по рации передали, что загадочные туристы идут в первый лагерь и, по всей видимости, догоняют меня. Hello. How are you? Нормально, а вы? Нормально. Привет. Привет. Вы там стоите вот в этой большой палатке? Да. Сейчас пошли на клём или уже Не, мы уже на вершину? Да. Доброе утро. Я думал, вы вместе. Нет, а я думал, вы вместе. Не, мы вместе. А, 7 человек.
Вот я и смотрю, кто-то быстро бежит. Спортсмен, наверное. Решил пропустить. А, знаю, видел я тебя на ютубе. Привет, Дима. Давай, хвостик уже. По-моему, прям хромой, да? Вот это вот. Ну да, По голосу узнал. был хромой. Ну как вы? У нас поход. Ну я так и понял. Заходите на чай. Спасибо, загляну. Гитару тащите на Корженеву. Круто. Слава, ты пока не попадаешь на видео. Мы вас узнали, все. Да, не скроешься от вас. Сколько вас человек? 7. А, ну, Присаживайтесь. А сейчас Славка говорит, я говорит, по голосу узнал канал на ютубе. Я такой, о, хромой. Правильно так? точно, точно. Я буквально вот за неделю до похода настроение набирался, надо посмотреть, что там. Да я всегда восхищался вашими туристическими наклонностями. Это как можно? Сколько вы уже в горах? Болезнь такая, ТГМ называется. Грипп головного мозга. 2 недели? И еще 20 дней впереди. Да. Откуда зашли, откуда выйдете? С Девшара заходили. Заходите с Мазора. Понятно. И что это у вас какой-то категории сложности? Вы заявляетесь куда-то? Вот. Официальный, да, 6 КС. Спортсмены типа. Круто. То есть вы планируете, когда спуститесь, еще денек отдохнете и свалите? И полезем на коммунизм. А, на коммунизм у вас тоже в планах? Ночевки здесь на 6. Так у вас вообще круто. Надо к вам С потом. коммунизма мы сваливаем в ту сторону. Мы уже не будем сюда возвращаться. Ну я так и понял. Не. Это на сезон Это не- в планах есть коммунизма. Как раз это. Да, это, наверное, не по зубам мне. Не скромничайте. Мы знаем вас. У нас батареек не хватит. Блин, от вас не отвяжешься. Наверное, придется с вами идти. Здравствуйте. Ну как ваши дела, настроение, самочувствие? Лес. Ну вот ты и на ютубе. Случаем передай привет. Всем привет. Ну ладно, догоняйте. Мы на 5-100, да, сегодня? Да. Мы там пообедаем. А вы там поставите палатки на 5300. Мы пообедаем на 5-100 и пойдем на 5. И на 5300 поставите палатки. Ну ладно, я к вам вечером прилечу. Да, на гитарку сходить. О, точно. И на спиртик. Сегодня праздник. Не, спиртик я не пью. Только после... Это же хорошая акклиматизация. Я сомневаюсь что-то в этом. Я вас зауверяю. На камеру. Да, мы спортсмены. У нас чемпионат, да. Это надо вырезать. Хорошо. Туристы отдыхали недолго, а передвигались быстро. Поэтому перед самым лагерем они меня обогнали. Встретил на тропе позитивных ребят, и остаток подъема прошел незаметно. Вот он, первый лагерь. Нифига тут палаток-то. Добрый день. Добрый. Вы дежурный по лагерю? Да. Как вас зовут? Катя. Очень приятно, меня Дима. Дима, нужна палатка, говорю. Нужна. Можно выбирать пока что какая приглянется. Пока
А какая самая лучшая? Сложно сказать. Вы можете попробовать вот эту вот, которая прямо тут стоит. Вот это? Спасибо. Вот это хоромы. На одного. Класс. В первом лагере туристы устроили обед и пригласили меня, как старого знакомого, на чашечку каркаде. А вот каркадешечка это удивительно. Для акклиматизации, видимо, хорошо заходит. Кисленькая. Хорошо. Передавай. Если я вот сколько пробовал, выше вперед, он просто такой, прям шапкой берется кофе и не оседает. И потом пьешь его, прям даже взвесь внутри. А вот вы берете бензин, да, это Да. вместо газа? Да. Это чтобы... Не, я не хочу. Давайте. Наверху, чтобы не замерзало. Чтобы баллон не достался. А, то есть реально легче, Газ да? сюда не привезти. А, понятно. На упаковке легче выходит, а по массе горючего то же самое. Мгм. Ну да. И вести легче бензин. Мгм. А почему тогда все альпинисты газ используют? Ну, в Проще палатке с ним. с ним ловчее. А, Но Особенно в маленьком. на улице с газом тяжело очень. Ну вы же Ну, нашу ну видели да. палатку? да. У нас там такой тамбур для, ну, грубо говоря, у нас все спят, головой это на палатке, а вторая половина там шмотки и кухня. Мы можем себе позволить попыхать немного. Надо потом к вам в гости Давайте, напроситься. давайте, вечерком. Ну, Потом вечером. расскажете. О! Огонь. С координацией все в порядке. Сладенький, хороший. Ну ладно, ребята, спасибо вам за гостеприимство. Мама, я в Ютубе. Вот теперь я понимаю, почему люди ходят в поход группами. Потому что весело. Точно. Да, я вот пришел, жрать неохота. Вы меня позвали сюда. Аппетит разыгрался. Сейчас пойду воды наберу. Заварю пюрешку. До встречи. Спасибо. Что, плетните еще туда чекали. Есть у нас Роман Дмитриевич, ну минут 10. И вот пошел я к себе в палатку заваривать пюрешку с салом. А неугомонные туристы пошли пробираться в лагерь на 5300. Стоит сказать, что во второй половине дня делать это категорически не рекомендуется. Ледник начинает таять, и на тропу летят камешки, камни, чемоданы и холодильники. Дополнительно вас освежает душем из речки, которая еще пару часов назад была вяло текущим ручейком. Но забегая вперед, скажу, что при переходе ни один турист не пострадал. Девчонки только слегка промокли и промочили ноги. Адекватная плата за этот объем риска. Твоя верева, вот и весна. Отчего ж ты не рада, отчего ты грустна? Пой, веселись, пока молода. Бабьи голи в слезах, бабьи слезы вода. Твоя верева, о чем тебе петь? Я была бы весела, были б силы терпеть. Мое тело давно стало частью полей, и мне столько лет, сколько этой земле. Просто каждый выстрел в каждой войне рикошетом ударил по мне. Просто у всех моих единоверцев след танковых гусениц в сердце. Твоя верева, Воронья гора.
До первой крови, а там не игра. Куда вытечет кровь, там вырастет страх. Через чертополох на паленых полях. А пьяный дьяк разливает, причащайся, поможет. Но я чувствую грязь каждой клеточкой кожи. И признать камуфляж за венчальное платье может только слепой или тот, кому платят. А дорога свободна, на ней ни души. Лишь поваленный лес шелестит, поспеши. По-твоему рано, по-моему пора. И за спором опять нам не спать до утра. Мы уйдем послезавтра, лучше бы было вчера. Утром я вышел пораньше, чтобы встретить туристов в лагере на 5300 и вместе с ними идти выше. Но их уже и след простыл. Оказывается, вчера они, миновав 5300, сразу же поднялись и заночевали на 5600. Монстры. Пришлось мне догонять. Но догнал я их только через 2 дня, когда они уже сходили на Корженеву. Да, можно поздравить. Всех? Смотря с Всех. кем. Только если с вершины. Тропёшкой. Круто. Поздравляем. Отропили до конца. Мы вас наверху ждали. Мы только сюда доползли. Анонсировали, что вы там будете. Ага. К моему удивлению, они не выглядели уставшими, хотя протропили всю Корженеву от 3-го лагеря до вершины по свежевыпавшему снегу. Кошки ломались, но они не отступили. Была вторую кошку можно показать? 12-зубая солева, двухгрантовая. Вот такой. А будет? Стал вот такой. И что, будет работать? 9 зубьев. Кошка. Ясно. Пока уже неделю держится. Да, ребята. Это тебе не камни ногами ловить, а плечами. Стоп, надо наверх, мне кажется. То есть вот это самая ответственная роль? В целом, да. Мешает, ребята. Где-то перетянут. А, но она еще смерзла.
Есть. Опа, заходим. Ну прям так вот на корточке, вот так вот кладешь ее, оп, и коленочками прям сюда. А где это самое? Сметку не видел, Олежа? Вот она сметка. Надо ботиночки чип-чип на улице. Понял. Потом здесь раз. Все продумано. Хочу снять ваш тут быт. Как тут уютно. То есть вот это два у вас входа, да? Дежурный вход. Вот видишь, здесь у нас мешок со снегом. Дежурный, соответственно, паунт, шампаун. И снежочек добавляет. А тут выход для всех, да? Ну, чуть пошли. Входит. А спите как, головой Головой сюда? сюда к ЦК. Ага. ЦК это палка. И сколько тут вместимость? 7 человек. Желтая непромокашка. Розовая дышащая ткань, чтобы ты мог готовить, и у тебя пар выходит. А, По то есть полу и это промокает, что ли? дышит. И промокает, и пар отходит. Ну а если дождь или Стекает в горах. редко? Для высокогорных походов. Ага, Ну на Кавказ такой не пойдешь. ясно. И мы на Кавказ. Зимой я видел такие шатры используют, да? Схема та же вон там. И печка. Да, только зимние шатры, они симметричные, а вот это асимметричные немножко. Ну они там 12 человек, да? О! Заходи! Нет, двигайся ближе. Так, что тут, гости? Славе. Там за выборочницу какую-то одну. Да вот так, наверное, то мы это тут упреем. Паш, Спасибо. Чуть-чуть. а мы в отпуске. Ну вы смотрите сами, вам самим, чтобы это. Я тут уже напился, наелся. Все, хорош. А мне плесни еще. Порежечку. Зимов нет? Сахар. Олеж, представь, хороший. Есть такая игра. Шклавики хочешь? Ты не будешь клавить. Хочу. Я их сразу кину. Ну, я бы водички чуть добавил, а то будут сухие просто, чисто не вместится. Приправу сами мешаете? Да, слушай. Да, у нас есть даже приправа Волкова. Ваня намешал, специи взял с собой. А еще мы супы сами делаем. Ну, то есть тоже покупаем эти сухие овощи и формируем. И борщ, и харчочек. А это вот Тёмка меканчик сделал. Это такая самодельная тушенка. Очень вкусно. Да, но все это весит. Все это надо тащить. Мокрый снег тоже держит, да? Держит, ну мы, если прям прогибает, то Ну, мы вот так вот. сбиваем. Не промокает, да? Ну, знаешь, по шву иногда может капать периодически. Но терпимо. Ну вот вчера сыпало нормально так. Насыпало, не знаю, сантиметров. Ну вчера он не сильно мокрый, все-таки высоко. Вчера сухой был, да. Не стесняйтесь. Давайте подолью компот. Колбаска, сухарики. Я сейчас, я еще не допью. Так, ну ладно, давайте жахнем. Засыпаем Ну на давай. котлетки. Ну, у нас у двоих? Нет, Троих. У троих новая высота. О, Первые 7000. Да. Поздравляем. Ваня, За вас. За ваше будущее. Безопасные спуски. Особенно завтра. есть там еще компот? Маленько.
Конечно. А вот эта скороварка вы где приобретали? На Алиэкспресс. То есть китайцы вперед нас начали? Ну, мы ее в 21 году поюзали. Она из алюминия? Легкая? Достаточно. А вы во сколько вышли, во сколько вернулись? Мы вышли в 5:20, в 14:15 были на вершине, в 14:40, наверное, 45, ну где-то так, начали спуск. Блин, я же даже ничего не записал. И насколько? Ну, в 6 где-то здесь уже. Не, в 17. Ну, мы со Славой, получается, пришли где-то до 5 часов. До 5? Я посчитала, у нас ушло меньше 3 часов. Мы вышли, сколько там, 14:40? Ну, в 17:30 мы пришли, да. А мы Что я тебя ждал. Такой вот приятный вечер провели мы в гостях у туристов. Утром они пошли вниз, в базу, а мы наверх. Но это совсем другая история, и ее я расскажу в другой серии. Давайте, ребята, счастливого спуска. Я пойду чуть-чуть прогуляюсь вверх. Все, удачи. Спасибо. В этом году в фильме будет слишком много действующих лиц и событий, поэтому я не стану придерживаться хронологического порядка, а скомпоную серии по темам. В связи с этим пропустим пару недель и посмотрим интервью Романа и Вани, которое они успели дать мне перед самым отлетом с Поляны Москвина. Дмитрий, приветствую. Я, конечно, хотел начать не так. Привет, братцы, мои дорогие зрители. Я в горах встретил таких удивительных людей, которых в обычной жизни ты не сыщешь. Вот. Мы с вами готовимся по полгода, ходим на Эльбрус, там, сходим на 7000 и считаем это геройством. А ребята за один поход, за один сезон проходят столько гор, сколько нам за целую жизнь не приснится. Представьтесь. Меня зовут Роман Шилин, руководитель турклуба «Вершина», предводитель вот этой банды, которая совершила небольшое путешествие такое. Ну и, собственно, все. Меня зовут Волков Ваня, я из Краснодара, туристский клуб «Вертикаль». Вот, присоединился в этом сезоне к своим новым друзьям из Москвы. И да, мы сходили отличное, увлекательное путешествие по северо-западному, по миру. Я безмерно счастлив этому. Ну, расскажите кратко, как образовалась ваша команда и в чем мотивация ходить в такие сложные походы? Ну, изначальная идея, конечно же, самого маршрута была уже в 22 году после похода прошлогоднего. Начинаешь уже задумываться о новом сезоне, что-то там накидывать. И так получилось, что с течением времени я подбирался к вершинам, к нашим прекрасным двум здесь, северо-западным. И, соответственно, когда уже дорос, можно сказать, до того, чтобы руководить походом 6-й категории, все, я сразу понял, что хочу построить маршрут, изюминкой которой будет пик Елены Корженевской и пик коммунизма. Евгений, да. Вот. Это высота, сами понимаете. И набросав маршрут, соответственно, начинаешь приглашать своих товарищей, друзей, кто может, кто не может, и по сарафанному радио, собственно, расползается, что вот такой-то определенный человек ведет туда-то определенный маршрут, и люди сами начинают присоединяться, ну, точнее, хотят присоединиться, вот, а там уже по возможности, если есть места, то хорошо. Вот. Ваня один из самых первых, по-моему, написал. Да, еще в феврале, по-моему. Может быть, даже и пораньше. Вот, сказал, я хочу, я могу, я готов на все, что угодно, только очень хочу попасть на Памир, и благо вот все сложилось. А сколько человек на место конкурс? Ну нет, такого нет, конечно, но я больше 7 человек брать в поход не хотел. Достаточно быстро это количество людей набралось.
И было 8, условно 9, на всякий случай, запасные, пожарные. Ну, если кто-то отколется, потому что полгода достаточно большой срок. Ну что, вы готовы, дети? Да, да. О, можно так? Ну, чтобы наши зрители знали, скажите, какой у вас вес рюкзаков на старте, у мужчин, у женщин? Ну, вес рюкзаков меняется. Я, наверное, антигерой в этом походе. Рекордсмен. Да, у меня в основном был самый тяжелый рюкзак. Это больше связано, ну, там, с оптимизацией снаряжения. Я, ну, в такие походы, ну, вот на Памир именно высотного характера. У меня опыт не очень большой, хотя там в горы в походы я хожу уже 15 лет, у меня как бы технический опыт достаточный, а вот такой поход я его долго планировал, вынашивал, предпринимал попытки, там срывались. Ну, скажем так, на старте там начального кольца порядка, наверное, 35 килограмм, ну, я стартовал, там у ребят чуть меньше, 32, там у кого-то 28, может быть, даже было. Вот. Ну, а в пиковую основную часть, ну, бывало там под рюкзаком до 40 килограмм. Fast and Light — это не про Ваню. У него 2 пары ботинок, он, то есть, любит с комфортом походить, чтобы рюкзак потяжелее, ну, поприятнее на спине лежал. Считать пиковую массу, наверное, надо только на последнем кольце, когда мы выходили уже из Мала в сторону пика коммунизма и должны были переваливать через перевал ПФП в другую сторону. То есть у нас было еды на 15 дней. Ну, то есть, по сути, расчет веса рюкзака идет от количества дней, от количества еды, на сколько ты дней дальше пойдешь. И вот в тот момент, да, наверное, у меня, ну, в среднем у мужиков было 36-37 килограммов, а у девочек 26. Вот. Но Ванька решил нас еще сюрпризом побаловать, и первый до вертолетной площадки он еще взял арбуз с собой, поэтому у него было точно больше 40, маленький килограмм 6-7. Да, 45 килограммов, наверное, в первый денечек у Вани было. Ну, основная еще нагрузка у вас — это гитара. Левую ногу поставь ниже правой. Левую ногу. Молодец. Нет, гитара — это не нагрузка, потому что это все в общественное снаряжение у нас входит, все расписано. Ну, то есть просто лишние там 1,5 килограмма, которые на всех, на 7 делится по 200 граммов. Но облегчает вес рюкзаков, да, все-таки. Она душу греет. Она душу греет, да. Ну, просто я сам не играющий, вот, но если в группе есть 2 играющих, таких как вот, ну, Рома и Слава у нас, ну, грех не брать гитару. У нас были просто, ну, потрясающие Так, вечера. Дмитрий, по-моему, свидетель, когда мы на 6300 перед пиком Крыженевской концерты устраивали. Это мы вам все проиллюстрируем, покажем. Где все не так, как у людей, где все иначе. Зрители тоже с ними. Ради этого стоило подниматься. 6-тысячная сотая мелодия. Жалко, горы не видно. Хорошо, что они не аплодируют. Ну, давайте, мы заинтриговали зрителей, расскажите кратко про маршрут. Ну, кратко, маршрут 35 ходовых дней планировался. Сначала мы заехали в поселок Девшар, оттуда занесли заброску через перевал Беликандол на ледник Бырс, вернулись в поселок и вышли на наше первое колечко. Там прошли перевальчик 2Б для разминочки и сделали траверс перевала Шагазы и пика Руслан. А вон там, далеко-далеко,
На гребне наша палаточка стоит. А вот этот траверс мы уже сделали. Заканчиваем траверс к пику Руслан. Вон наша палаточка там виднеется. Осталось совсем чуть-чуть. Вот такой крутой гребень. О. После чего вернулись к заброске, двинулись на наше второе кольцо. Помнишь, что было дальше? Расскажешь? Наша палатка. Вот это перевал, на который мы не пойдем. А вон тут мы пойдем. Вот этот. Мы туда пойдем. Этот перевал с кучей ледопадов. Ну, дальше перевал Бырс 3Б. Восточный, да. Да, Бырс Восточный 3Б, определяющее препятствие для похода 6 категории сложности. Вот, перевал там редко посещаемый, ну и просто по характеру района и, соответственно, по сложности по своей. Вот, перевал непростой. И неприятный. И неприятный получился. У него там, ну, высота для нас была как бы тяжеловатая, да, 5300, мы еще не были достаточно акклиматизированы для этого, поэтому верхняя часть прям, ну, там тяжело физически далась. Вон туда надо добраться. Вон ребята идут, уже подходит этот перевал. Вон мой Ваня. Тут ни хера не видно, ну, короче, наш первый 3Б Бырс. Самое сложное, мне кажется, мы уже прошли. Вот, перевал там по прошествии времени, несмотря на имеющееся описание, оказался там достаточно камнеопасный. Вот. Наверное, самый камнеопасный цирк, в котором я бывал за свое время, за все время хождения. Ну, я здесь, который третий раз, я, по-моему, на Памире, или 4-й. Вот, и сыпало там постоянно. Ковыряемся в ледопаде Бырс. И, ну, как бы ты все знаешь, что сыпет, ты выбираешь тактику, стратегию, когда, где проходить, во сколько. Первую часть, где там сыпало с одной стороны, мы все обошли, прошли ледопад. Ну, то есть определяющим препятствием перевала именно ледопад там был с огромными провалами, разрывами от борта до борта. Ледопад Бырс. Вот такой вот провал посередине. Вон там наш перевальчик виден и верхний ледопадик. Мы не прижимались как раз в ранклюфты, никуда не падали, чтобы нас камнями не засыпало. И слава богу, потому что там каждые 5 минут летели тумбочки. Такой вот ледопадик Бырс. Вот мы уперлись в промоину. Там ребята работают на гребешке. Вот оттуда постоянно все сыпет. И оттуда постоянно все сыпет. Но мы идем по центру, прижимаясь к другому боку. Там парни вон работают. Вот пытаемся пройти. Ну что там, может пойдем? Вообще можно идти. Пройти вот этот вот провал. Ребята вон работают. А вот так выглядит. Пройдя ледопад, дошли уже до самого перевала, который тоже, как только освещается, начинал стрелять. Ну, в общем, так, волнительно, но мы все это преодолели. Ну как, Рома, твои ощущения?
По-моему, это лучший день. Лучший день похода. Потом прошли еще перевал Турамыс-3 и оказались в этом прекрасном месте, в Мале, где мы с вами и познакомились. На поляне Москвина. На поляне Москвина. Ну и дальше. Дальше по плану у нас был пик Корженевской, который мы по плану хорошо сходили, все за 4 денька. Поднимаемся на Корженево. Офигенская погода, офигенский вид. Там коммунизм. Офигенно. Будет, сука, скулить по твоим щенкам. Будет ночью покойник шататься. Остановится конница налегке у неведомой ей запруды. Это есть человек, он несет в кулаке. Что несет в кулаке человек? Серебро окислится в молоке. Серебро окислится в молоке. Вернулись и, собственно, должны были приступить к нашему 5-му кольцу на 15 дней через плато Памирское, Эфирное, с восхождением на пик Исмаила Самани, коммунизма, Сталина и, по-моему, Гармо, если я не ошибаюсь, в самом начале. Но из-за и веса рюкзаков, из-за погоды, из-за тропежки по развилку мы потратили достаточно много времени, чтобы взобраться. Мы успешно сходили. К сожалению, на спуске произошел небольшой у нас несчастный случай. У нас прокатился немного человек по склону. И, собственно, со стечением вот этих всех факторов, и времени, и человек, который получил травмы, условно небольшие, там, вывихи плеча и так далее, но все равно проходить дальше именно по маршруту, было бы... По запланированному. Было бы не совсем правильно и верно по отношению и к нашему товарищу, и, в принципе, по времени мы могли бы там встрять, и, скорее всего, бы так и получилось, и мы бы точно бы не успели окончить маршрут вовремя и улететь домой. Вот, поэтому мы вернулись в Мал и решили, что будем вылетать и спокойненько, с чистой совестью, с душой уже поедем домой. Общий итог маршрута какой должен был? 37 дней, ты сказал? 35 ходовых. За 35 ходовых дней мы должны были пройти порядка 190 километров, пройти несколько определяющих препятствий 3Б, то есть по плану их было 3. Должно было быть, плюс 2 первопрохода мы должны были пройти. Но горы суровые, горы туманные. Вот, поэтому мы планируем, а по факту не всегда получается так, как хочется. Иногда приходится чем-то жертвовать. Вот, мы пожертвовали первопроходом на первой части, чтобы, не сильно устав, подойти к пику Корженевской в нормальном состоянии и не тратить запасной день на отдых, скажем так. Собственно, тоже много всего интересного было уже на нашей финальной части. Из-за того, что потратили время на восхождение чуть больше, чем планировалось, тоже пришлось это свернуть. В итоге, не знаю, еще ничего не читал, не считал я, конечно, ни километражи, ни какие у нас там препятствия, определяющие радиальные и нерадиальные. Посмотрим. Но я думаю, что, в принципе, за путешествие пройти зайти... Да, хорошо, что гора нас спустила и отпустила. Вот, спасибо ей за это. Я думаю, это тоже дорого стоит, ребята довольны. 2 семитысячника, 3 перевала. Итоги будут в описании. Зрители могли ознакомиться с той сложностью, о которой мы сейчас говорим. Вот. И насколько это все вашим ожиданиям соответствовало? Довольны вы результатом? Смотрите, я сходил в свой первый поход в 2009 году. И по окончанию сидел на полянке там со старожилами, и они рассказывали про свои былые еще в советские времена невероятные путешествия. Неоднократно фигурировал Памир.
вот, насколько это круто, масштабно было. И с тех самых пор я всегда мечтал попасть в эти места. Предпринимал попытки, я там бывал на Северном Памире, тоже там поход не совсем удачно закончился. Вот, ну, для меня эти 30 дней – это полный восторг, это совершенно новый формат, это новые горы, они невероятные. Я большую часть жизни ходил по Кавказу, хотя бывал и там в различных азиатских районах, но здесь не похоже ни на что. Масштабы не с чем сравнить, вот, горы других форм, других цветов, ну, все было невероятно. Вот, несмотря на то, что сам маршрут технический, да, который мы запланировали, не совсем удался, да, но эмоций, впечатлений, опыта, ну, получено огромное количество. Вот, я очень доволен этим путешествием и, ну, конечно же, уже сейчас сердечко трепещет вернуться, повторить, может быть, пройти то, что нам не удалось пройти, посмотреть другие участки района. Вот, конечно, это очень круто. Для меня это один из самых любимых и красивых районов. Я здесь был в 2015 году, и он мне отложился и запомнился. Как, не знаю, вот для меня это было какое-то самое яркое вот такое впечатление, то есть самый красивый район, вот я бы мог назвать вот именно Северо-Западный Памир. И я очень счастлив сюда вернуться. Конечно, не скрою, я немного подрастроен, что нам не удалось выполнить все запланированное. Очень хотелось, команда бы с этим справилась, ну вот стечение обстоятельств так сложилось. Ничего страшного, горы никуда не денутся. Да, конечно, ну, спортивный азарт, ну, он в нас достаточно, ну, силен. Мы все-таки выступаем здесь как спортивная команда. Поход заявлен на чемпионат России. Вот, и хотя мы, ну, не соревнуемся, скажем так, в горах в традиционном, да, спортивном формате, но наше внутреннее желание именно пройти маршрут так, как мы его запланировали, оно всегда, ну, максимально, и мы все силы прикладываем для этого. Поэтому осадочек, конечно, остается, но при этом мы хорошо понимаем, что горы, они здесь остаются, никуда не денутся. Вот, мы всегда сможем сюда вернуться. Но и опять же, самое главное, что может быть, это, ну, вернуться домой здоровыми, сильными, вот, и иметь желание продолжать ходить в горы. Это самое главное. Разговариваю с вами, и вы меня заражаете этим спортивным азартом. Вот. В связи с этим вопрос, вот как удается поддерживать дисциплину в команде, вот сколько-то у вас человек, и сколько мужчин, женщин, вот, дисциплина, мотивация, это ведь испытание, каждый день это... Люди, которые доходят до похода в 6-й категории сложности, они уже не нуждаются ни в каких пинках, ни в какой дисциплине. Но только если это с утра побыстрее выгнать человека из парки, из палатки, чтобы он начал собираться. Вот. То есть это дело 10-15 минут. Это вот только единственное, наверное, на что можно обратить внимание. А так в остальном... Вот они, котятки на 6400. Имитируют сон. Симулирует. Симулирует, да. Даже не приходится тебе говорить, что что-то надо сделать. Потому что человеку, который приходит там, на организацию бивака или на обед, все, у тебя есть время, ты первый пришел, отдышался, ты взял кан и пошел за водичкой, ты начал равнять площадку. Тебе не нужно, мне не нужно об этом говорить, ребята все прекрасно понимают, знают, что мы одна команда и что от каждого человека по крупице, когда он вкладывает свою душу, свою энергию, свои какие-то силы в общее дело, ну, собственно, вот у нас и складываются такие хорошие маршруты. Ну, то есть люди все время на позитиве, срывов не бывает? Или... Не было ни одного конфликтного момента у нас за весь маршрут. Вообще. Ну, то есть какие-то недовольства, может быть, и, ну, там, почему ты не помыл свою тарелку, кинул там. Вот. Ну, опять же, это на таком уровне, что ты лучше иногда минутку эту промолчишь, и все, и это все уляжется. Опять же, люди, которые доходят до категории сложности высоких, таких, они гораздо мудрее, умнее и знают, как себя вести.
А самое главное, что если человек даже не был знаком, в принципе, у нас в компании, в команде получилось так, что несколько людей, как бы вот мы с Ваней... Ну, я, например, да, мы с я Ваней новичок, то есть мы там... лично с ним не ходили и даже знакомы не были. Но, опять же, через одно рукопожатие, то есть Ваня ходил с Верой, Вера ходила там с Тёмой, я с Тёмой, ну, то есть вот таким образом. Да, все правильно, ну, в такие походы, ну, невозможно там, ну, с дивана ворваться, вот, то есть это все люди опытные, потихонечку доходили, знают, какие ситуации бывают, на что обращать внимание, но, опять же, вот, что, например, касается меня, да, я как новичок в команде, то есть я себе давал четкую установку, что, ну, у меня приоритет, главное, да, это результат команды, это получить удовольствие от маршрута, и мне легче там терпеть какие-то, ну, вещи, которые, ну, могут мне там немножко быть неприятны или, ну, там, не то, что не по душе мне, а я, например, привык иначе, да, чтобы было. Вот. А здесь там другое правило. Да ради бога. Но это для меня просто дополнительный новый опыт, да, я посмотрю, как может быть здесь, переосмыслю, может быть, сам потом приду к этому. Что такое жить в шатре, спать в спарке? Да, совершенно верно. Вот, то есть четкая установка, да, действительно позитив вначале для команды, вот, для людей, а потом уже для себя. Ну и традиционный вопрос, какие дальнейшие планы? Вопрос хороший. Я в этом году, мне посчастливилось одну из своих мечт выполнить, вот, поэтому в будущем, интересно, супруга будет смотреть или нет, поэтому я скажу. Ну, вариантов несколько. Первый, это может быть все-таки на месяцочек другой в следующем году поехать именно с супругой отдохнуть, потому что ну сколько можно это терпеть, 20 лет хожу я в горы, и каждый год, там, последние лет 10 я говорю: Марина, это маршрут всей моей жизни, я не могу его пропустить, ну ты же понимаешь. Она мне говорит: ну ты каждый год мне это говоришь. Поэтому, может быть, поеду с ней куда-нибудь отдохнуть. А так хочется на Камчатке побывать, вот, возможно, в Африку съездить. Ну, то есть вот какие-то такие вещи. То есть прямо вот такой же сложный поход в Африку и на Камчатке? Нет, наверное, чуть попроще. Ну, либо есть еще идеи у наших товарищей московских, такие супер походы, скажем так. Если он будет складываться, к сожалению, несколько лет мы пытались организовать, но не получалось. Но если получится в этот раз, то, конечно же, я всегда за. Супер. Успехов вам в горах, в походах. Ну и сил и безаварийных спусков. Спасибо, Дим. Спасибо. И вам также успехов в канале, успехов с восхождениями, со здоровьем. Под рубашкою в торопях рассыпные вороны, эй, выводи коренных пристяжкою и рванем на 4 стороны. На сколько лет лошади не кованы, ни одно колесо не мазано, плетки нет, седла разворованы и давно все узлы развязаны, а на дожде все дороги радугой быть беде. Нынче нам до смеха ли, но если есть колокольчик под дугой, так значит все, заряжай! Поехали! Загремим, засвистим, защелкаем, проберет до костей, до кончиков, эй, братва! Чуйте печенками грозный смех русских колокольчиков. Русских колокольчиков. Век жуем, матюги с молитвами, век живем. Хоть шары нам выколи, спим да пьем. Сутками и литрами не поем. Дети уже отвыкли, а подождем.
все хотели разные от того, сделались похожие под дождем. Оказались разные, большинство-то честные, хорошие. И пусть разбит батюшка царь колокол, мы пришли с черными гитарами, бит-бит. Блюз и рок-н-ролл околдовали нас первыми ударами в груди. Искры электричества, шапки снег и рваните звончика рок-н-ролл. Славное язычество я люблю. Я люблю время колокольчиков. Время колокольчиков. Я задыхался. Еще бы.